Здравствуйте, это программа «Интервью», и у нас в гостях первый заместитель председателя Комитета Госдумы по вопросам собственности, земельным и имущественным отношениям Иван Сухарев. Иван Константинович, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, о проделанной работе за предыдущий период, а именно за начало сентября, ну и в целом за август. В целом, как сказал Вячеслав Викторович Володин, у депутатов отпуска не бывает. Поэтому я хочу сказать, что отпуска у меня не было. Мы занимались выборами, в том числе я курирую 5 субъектов на сегодняшний день. И, конечно, результаты выборов, они нас порадовали. В 7 из 11 субъектов по стране мы заняли в Заксобрании субъектов четкое второе место. Да. И мои субъекты показали тоже хороший результат, я могу сказать, даже лучший результат. То Удмуртия 18% и Чувашия, где и на выборах главы субъекта мы улучшили результат практически на 10% в сравнении с предыдущим периодом. И, конечно, набрали в город вместо 3 депутатов у нас стало 4. Спасибо всем нашим активистам, членам партии, нашим депутатам, которые вложили свой труд. В Башкирии тоже нам удалось на довыборах достаточно хороший результат показать. Ну и в Белорецке и в Бирске мы сохранили свое представительство в том виде, в котором оно было. В целом, то есть нас это радует. Это говорит о том, что ЛДПР работает, люди доверяют ЛДПР. И именно в этом, наверное, в том, что мы работаем не от выборов к выборам, мы работаем постоянно. Ну и, конечно, нельзя не сказать о предстоящем празднике, Дне пожилых людей, которыми я поздравляю всех ветеранов, всех пенсионеров, всех пожилых. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, ну и, конечно, главное, мирного неба над головой. Партия ЛДПР также свои предложения озвучила на встрече с президентом. Леонид Эдуардович встречался, лидеры других фракций. Было озвучено такое предложение. Вы все знаете, что есть ветеран труда звание, но там нужны награды определенные, и не так все просто получить это звание. Мы предложили другой формат. Люди все-таки отдали большое количество лет своей жизни на благо Родины, в принципе, трудясь за небольшую заработную плату. И сейчас они, конечно, получают пенсии, которые не совсем, мягко говоря, их устраивают. Поэтому ветеран трудовой деятельности было предложено такой формат для наших граждан преклонного возраста. Ну и, конечно, это помимо статуса определенный стимул в виде денег. Обязательно. Также Леонид Эдуардович предложил ввести памятную дату новую, День ветерана боевых действий, что особенно актуально в силу проходящей специальной военной операции. Ну и, конечно, у нас есть ветераны и афганской кампании, и чеченских кампаний. Им надо уделить особое внимание. И, конечно, я считаю, что этот день надо вводить. Ну, кроме всего прочего, было предложено, конечно, создать отдельное министерство. Мы все ведем прием граждан постоянно. Мы знаем, что в части ЖКХ у нас есть огромные проблемы. Ну и, собственно говоря, то есть везде что-то течет. Понятно, что проблема в том, что на имеющуюся инфраструктуру сажают новые, можно сказать, целые кварталы многоквартирных домов. И эту тоже проблему надо решать. Да, вот хотел уточнить, Иван Константинович, по поводу вот этого министерства, это получается по реконструкции сети, как я полагаю, да? Нет, ну это в целом ЖКХ. В том числе, конечно, это касается и реконструкции сетей. Вот. Ну и тарифы мы знаем какие. То есть сейчас проверяли тарифы и выявили завышение в некоторых субъектах тарифов по воде где-то, по теплу и так далее. То есть с этими вопросами как раз будет работать министерство с определенными полномочиями. Мы считаем, что это должно быть эффективно. Ну и много других вопросов, конечно, ЛДПР поднимает. Продолжаем разбираться все-таки с миграцией. Это тема важная, незаконная миграция. Очень много конфликтов, конфликты на улице, конфликты
в автобусах, конфликты в школах, конфликты на детских площадках. И у ЛДПР есть прекрасный рецепт для решения части, конечно, этих проблем. То есть и рецепт достаточно простой. Приехал, отработал, уехал. Один, без семьи. Зачастую, к сожалению, к нам едут самые, я скажу так, наверное, не необразованные, а малообразованные люди, которые не нашли свое место там, у себя на родине. Ну и зачастую, конечно, люди, которые, к сожалению, исповедуют радикальные направления религии. Плюс ко всему огромная нагрузка у нас в связи с тем, что приезжают огромные семьи. Мы понимаем, что у них семьи большие, много детей. Это нагрузка в том числе на систему здравоохранения. А система здравоохранения – это, опять же, огромные деньги. Мы считали, там что-то 2 миллиарда рублей на них было потрачено буквально за последний период. Я боюсь ошибиться. Ну, цифры огромные на самом деле. Поэтому этот вопрос тоже надо решать. Вы помните проблему с жилищными сертификатами, когда выдавали вновь обретенным гражданам Российской Федерации буквально в течение нескольких месяцев. Действовали эти граждане по инструкции, а наши коренные жители, наши граждане, которые здесь родились, выросли, они не могут на протяжении многих лет получить этот жилищный сертификат. Я лично занимался, нам удалось тоже выявить факты определенные нарушения. Но, как говорится, с этими людьми была проведена работа, в том числе правоохранительными органами. Ну и, конечно, эту проблему тоже надо решать, потому что в приоритете должны быть все-таки наши граждане. Конечно, имеют право на меры социальной поддержки только граждане Российской Федерации, но есть определенный пробел, то есть получая мат-капитал, ты можешь улучшить жилищные условия, а вот там, когда ты улучшил жилищные условия, в случае, если у тебя супруг или супруга имеет иностранное гражданство, то этот человек, женщина либо мужчина, может претендовать на долю в этом помещении. То есть, получается, инициатива заключается в том, чтобы все лица имели гражданство Российской Федерации? Да, все верно, все верно. Но мы же говорим не только про гражданство наших дружественных стран. Там не говорится об этом. То есть это может быть гражданин недружественной страны. То есть это надо исправлять. Был направлен запрос на имя Мантурова, но мы надеемся на позитивное все-таки здесь решение этих вопросов. Ветеран трудовой деятельности, определен ли размер, так скажем, не пособий, а выплаты? Нет, это все сейчас ведется работа с правительством, пока еще не определено. Но я надеюсь, что мы, так как в принципе президент позитивно воспринял все инициативы ЛДПР, мы надеемся все-таки на поддержку, потому что люди отдали годы нашему государству, работая не за огромные деньги, получая сейчас не огромные пенсии. Еще такой вопрос. Вы вместе с соратниками предложили еще такую интересную инициативу по поводу того, чтобы выдавать земли тем, кто после 10 лет брака. Расскажите об этой инициативе. Да, она простая достаточно. Прожил в браке 10 лет, получил участок. То есть это направлено, опять же, на то, чтобы семьи сохранялись и поддержать тех, кто любит, ценит друг друга. И, собственно говоря, прожил уже 10 лет. А 10 лет это значит дети. И, конечно, этих людей надо поддержать. И, конечно, выделять участки уже с электричеством, с водой, с инфраструктурой, с дорогами. Чтобы люди не страдали там, как бывало раньше, когда получали участки в чистом поле и брали кредит на то, чтобы пробурить скважину. В итоге все деньги уходили, можно сказать, в песок. А по статистике, сколько примерно свободных земель у нас в России, не помните? Сейчас я вам не скажу, но на самом деле огромное количество земель есть где развернуться и не обязательно жить в многоэтажных домах. То есть площади огромные. То есть вы даже это все видите, прекрасно проезжая по нашей прекрасной республике. Что касается, опять же, наших добрых дел, мы провели наконец-то 12-ю
Всероссийскую конференцию «Юные техники изобретатели». Великолепное мероприятие, которое является реальным социальным лифтом для наших талантливых ребят, которые уже за 12 лет стали большими учеными в том числе, работают на крупнейших предприятиях, в том числе и за границей даже. Да. Но, слава богу, сейчас остаются в основном в России. 350 детей, огромное количество наставников, премия «Наставник года». Были ребята из Башкирии, конечно, тоже мы с ними пообщались, тоже они получили призы. Какие у вас еще планы по поводу того, чтобы продолжать партийную работу и законодательные инициативы? Какие еще хотите предложить? Расскажите. Ну, очень важная инициатива, я считаю. Мы все видим страшные последствия ДТП, в которых участвуют питбайки. Питбайк — это, грубо говоря, 2 колеса и руль. Там нет ни фар, нет ни поворотников. И, конечно, выезд на дороги общего пользования недопустим. А тем более без специального снаряжения, зачастую которое тоже отсутствует. И люди, которые дарят на день рождения своим детям, я к вам обращаюсь, на день рождения вот такого рода технику, день рождения может стать днем смерти. Мы все видели ужасные кадры, когда отец склонился над сыном 12 лет, которому он буквально за несколько дней до этого на день рождения купил питбайк. Мы здесь, конечно, выступаем за ужесточение ответственности, и в том числе вплоть до уголовной ответственности, потому что мы здесь все-таки выступаем за демографию, но то количество детей, которые гибнет у нас на дорогах, получают травмы, становятся инвалидами, это недопустимо, конечно. Мы понимаем, что где-то и качество дорог оставляет желать лучшего. И, то есть, проехав по республике, мы слышим много очень жалоб на качество дорог. Но между тем, то есть здесь все-таки родители должны проявлять ответственность, потому что это их дети, они их воспитывают, они их любят. И так бездарно лишать своих детей жизни, здоровья и будущего все-таки нельзя. Здесь, конечно, должна проводиться работа прежде всего с родителями. Благодарю, Иван Константинович, за беседу. А я напомню, у нас в гостях был первый заместитель председателя Комитета Госдумы по вопросам собственности, земельным и имущественным отношениям Иван Сухарев. Это была программа «Интервью». До свидания и до скорой встречи. До свидания.